Здесь мы действительно собрались для того сегодня, чтобы спросить, а как нам жить дальше? Где работать, когда разрушены заводы, когда все вырезано и уничтожено, и с каждым днем становится все хуже, и нет никаких перспектив? Где нам жить? Взять кредит, квартиру молодой семье сейчас не так легко. Так что нам, оставаться на улице? Или что мы хотим? Мы хотим ехать в Европу куда-то, унитазы мыть кому-то, или мы хотим ехать в Россию, строить как крыть, строить кому-то дома и крыть кому-то крыши. Зачем? Мы хотим такую судьбу себе иметь. У нас есть своя Родина, и мы обязаны ее поднять. И мы должны объединиться вокруг серьезных проблем и трезво и сознательно посмотреть на нашу страну и сказать друг другу, если не мы, то кто? И только мы можем сохранить наследие наших отцов и создать будущее для наших детей. Единственным источником власти в нашем государстве является именно народ. Народ это мы с вами. Мы вправе требовать для себя и наших семей стабильного, достойного, обеспеченного будущего. Я приглашаю на сцену студентку Херсонского государственного университета, начинающего журналиста, редактора агентства Таврия Ньюс, Алиярник Екатерину. Включайте! Всім доброго вечора! Почну з того, що ми студенти, повинні усвідомити, що нами маніпулюють та втягують нас у різноманітні, неадекватні процеси. Я, як студентка, зрозуміла це на власному досвіді. Також ми не можемо забувати про страшні події, які відбулися у Киргизстані. Ми бачимо той страшний перехід, коли масово гинули люди, коли масово гинули молоді люди. Більшість з них це наші однолітки, молодь від 17 до 25 років. І сьогодні батьки ховають своїх дітей. А владні структури влаштовують та ділять свої посади. Заради чого гинули молоді люди, наші однолітки? Кому це потрібно? Невже ми живемо заради того, щоб виконувати якісь завдання владних структур і йти на ризиковані та невиправдані кроки? Втрачати своє життя. Для кого це потрібно? Навіщо? Тому ми, студенти, повинні не допустити аналогічної ситуації саме в нашій країні. Ми повинні довести, що штучними та оманливими кроками в них нічого не вийде. Ми повинні довести, що руками студентів вони не будуть розчленовувати країну. Ми цього не допустимо. Ми не будемо брати участі в боях. Також ми повинні довести, що ми не інертна маса, яка не має права голосу, а свідомо мислячі громадяни нашої країни і пам'ятаємо, що справедливість є, і ми її досягнемо, тому що справедливість це. Критерій истины. це істина в дії. Зазначені положення будуть викладені в резолюції нашої акції. Зараз у молодих людей, які здобули освіту, є лише два шляхи: або вдома за копійки горбатитися. Це добре, що коли за фахом, або йти працювати на ринок, шкарпетками торгувати, або незрозуміло вести якийсь спосіб життя. А можна помандрувати за кордон, у чужу країну і на чужій людям людям роздарювати свої знання, свої здібності, а можна і так помандрувати, щоб перебиватись потім сріба на воду. І ма, забери мене додому, бо я не можу виїхати, забрали паспорт. А чому забезпечте нам гідні умови в своїй країні, в своїй країні, в своїй державі, щоб ми працювали на благо. Адже до булави треба голови, а свій розум, свої світлі голови ми пропонуємо на благо держави. Ми допоможемо державі, в цьому справа не постоїть. Давайте згадаємо слова Тараса Григоровича Шевченка. Я думаю, всі ви знаєте, і цей парень знає, хто. Ця? Тарас Григорович Шевченко. Хто рідну матір забуває, того Бог карає. Рідні діти цураються, в хату не пускають. От задумайтесь над цими словами, що ми повинні зробити якісь справи у своїй рідній країні. Ми думаємо, через 10-20 років буде краще, але проходить 10-20 років, і ми оговтуємося, що краще вже не буде, що краще треба було робити сьогодні. Ти сьогодні ти це майбутнє, ти це наука. Керуй своїм майбутнім. Обери правильний шлях. Спасибі. Привет всем! Меня зовут Кучеренко Андрей. Я студент Херсонского государственного аграрного университета. Я не употребляю алк алкоголь. Оказывается, жить можно по-другому. Жить лучше без алкоголя. У меня другие приоритеты в жизни. Я учусь, занимаюсь спортом и считаю, что алкоголь это только средство обогащения для тех, кто его распространяет. А те, кто употребляет, он несет необратимые последствия, которые препятствуют реализации самих себя, как полноценных людей. Я не, не переношу алкоголь, у меня нет зависимости от него. Я зависим в первую очередь от благополучия, будущей своей семьи, моих окружающих, а также от достижений и целей, поставленных перед собой. Здравствуйте всем, дорогие коллеги. Зовите меня Сергей, фамилия моя Плющ. Я также веду абсолютно здоровый образ жизни и считаю, что это есть самый важный приоритет для успешного развития. Я также занимаюсь спортом, занимаюсь обучением. Задам один маленький вопрос. Есть ли у вас пьющие, курящие? Да. Есть. А зря. Нас с вами постоянно пытаются втянуть воспоминания о бывшем геноциде 30-х годов. Да мы бы упор не видели что сами сегодня находимся под прессом геноцида алкотабачного. Да, подведя итог всему сказанному сегодня, хочу напомнить, что это первый в Украине мирный митинг, во время которого молодежь заявила о себе и своих правах. Подтвердила желание не быть втянутым в политические провокации, не быть уничтоженной алкоголем и наркотиками. Вы хотите жить в своей стране? Вы хотите иметь высокооплачиваемую работу? Да! Вы хотите растить здоровых детей и обеспечить будущее своим родителям? Да! Вы хотите иметь будущее? Да! да! Тогда от имени всех студентов и молодых людей Херсона я оглашаю резолюцию, которая будет подана в Кабинет министра Украины и в Администрацию президента. Наш диалог с государственной властью был начат месяц назад с писем, направленных лично министру образования. В обращениях мы просили министра выразить свою позицию по вопросам, актуальным для молодежи. Нас интересует, куда движется наше государство. Какие векторы развития для нас являются приоритетными? И будет ли новый президент работать в режиме открытого диалога со студентами и молодежью Украины? Нас интересует, когда же государство перестой, перестанет строить государственную политику на основе провокации и истравливания граждан Украины, в том числе молодых людей и студентов, относясь к нам как к безумной массе, не имеющей собственного мнения. Сколько же еще молодых людей, детей и семей должны быть уничтожены, чтобы производители, дистрибьюторы и рекламисты прекратили насаждать моду на алкоголь, табак и наркотики? Сегодня государственная власть не дала ответ. Мы делаем вывод, что им безразлично. Именно поэтому мы сегодня здесь и мы заявляем, что нас интересует наше будущее. И мы будем работать над тем, чтобы получить ответы и менять ситуацию к лучшему. Потому что перемен требуют наши сердца. Зажжем огонь!